Всем привет, это Мария Рей. Спасибо, что вы меня смотрите. Эта неделя войны в Украине особенно была тяжелая. Пожалуй, самая тяжелая с начала военных действий, или точнее с первой недели войны в Украине. Почему? Потому что все эти ужасы, которые творила российская армия на территории, скажем так, оккупированной территории Украины, включая Бучу, Ирпень, другие малые города и села, так вот эти все ужасы, которые российская армия творила на этих территориях, они постепенно начали открываться. День за днем новые и новые подробности появлялись, и, конечно, картинки, видео, даже просто описание. А, ну, настолько тяжело это было все смотреть и слушать, и читать, что нормального человека, мне кажется, волосы дыбом иногда становились, ну, по крайней мере, у меня-то точно. Естественно, в России все было представлено по-другому. По-моему, до сих пор они не признают вину. Ну, изначально, конечно же, вели они себя, я имею в виду российское руководство, совсем уж как нашкодившие школьники, которых просто поймали за руку. Могли бы хотя бы просто не быть такими трусами и сказать: да, мы головорезы, да, мы это все делали, ну вот мы такие. Но нет, пытаются отпираться. Почему? Зачем? Очень много доказательств тому, что это сделали именно российские войска, и никуда от этого не денешься. Естественно, есть никакие такие подобные, вы знаете, сантименты по поводу того, что, ну вот, да нет, ну же Путин же не знал ни о чем, да это все делалось без его ведома, это вообще здесь неприменимо. Мало того, что он отдавал эти приказы не щадить мирное население, мы видим это очень хорошо по Мариуполю. Ну и просто если бы он не давал эти приказы, то сейчас бы уже в России велись бы уголовные дела, и людей привлекали бы к ответственности. Но, естественно, такого нет. Да и самое главное, как я уже сказала, реакция российской стороны очень показательна. То есть пытаются отнекиваться, когда уже отнекиваться невозможно, просто неприлично. Вот, к сожалению, чем дольше идет война, тем, естественно, таких подробностей и жутких случаев будет все больше и больше. Сейчас российские войска направились на восток Украины, на юго-восток. Естественно, идея сломать сопротивление в Мариуполе, что не так-то просто. Что бы ни говорили о полке Азов, эти ребята, конечно, сейчас герои Украины. То, что они там делают такими небольшими силами, это поразительно. То есть у них людей раза в 4, может быть, даже в 5 меньше, чем у российской стороны. Это только сейчас. Потому что, естественно, как только придут вот эти дополнительные российские войска, силы настолько будут неравные, что им будет очень там сложно. Я говорю об Азове. У них, естественно, очень ограничено продукты питания, амуниция и так далее. Но они, конечно, держатся, и таким образом, пока Мариуполь не будет под контролем российских войск, ни о каком захвате вот этого коридора между Крымом и Ростовской областью не может быть и речи. Естественно, на востоке Украины они не будут довольствоваться только вот этими территориями ЛНР и ДНР, они попытаются увеличить, я имею в виду российские войска, увеличить зону влияния. Насколько, я не знаю, насколько им это удастся, посмотрим. Время покажет, естественно. Что я еще хочу сказать, так это то, что, конечно, ни о каком чувстве коллективной вины в России сейчас речь вообще не может идти. Почему мне это пришло в голову? Потому что вот эти вот инсинуации, которые были, точнее, вот эти события, которые обнаружились на этой неделе, и последующая реакция российской стороны, естественно, позволяют задуматься, точнее, дают повод для размышлений, как вообще и когда российское общество откроет свои глаза и признает ли оно вину. Вот, к сожалению, у меня нет однозначного ответа на этот вопрос. Естественно, сейчас об этом никто не говорит. Люди либо зомбированы, либо они просто боятся о чем-либо говорить вслух. Чтобы появилось коллективное чувство вины, естественно, должен смениться хотя бы режим. Об этом пока речи не идет.
еще большая проблема в том, что в окружении Путина, даже если он умрет или кто-нибудь его сместит, так вот, окружении Путина достойных или хоть каких-то адекватных людей вообще в принципе нет. Да и откуда им взяться? Вот, поэтому феномен Хрущева, как мы помним, после сталинского режима он именно пришел к власти и разоблачил культ Сталина. Так вот, я не уверена, что этот феномен опять будет в России. То есть к власти может после Путина прийти какой-нибудь такого же типа человек, скажем так. Человеком, конечно, Путина уже сложно назвать. Ну, ладно, придержимся каких-то последних приличий по отношению к нему. Соответственно, пока не изменится режим, ни о каком осознании, осмыслении не может быть и речи. Пропаганда будет продолжаться, и люди так и не будут знать правду. Но даже если я вот подумала по поводу того, что, окей, если даже будет смена режима, естественно, вот это вот разоблачение культа должно вести сверху. Если его не будет, то опять же ни о каком чувстве вины, ни о каком чувстве осознания содеянного не может быть и речи. И такие примеры в истории на самом деле есть. Опять же, далеко ходить не нужно. Это геноцид армян в Турции 100 лет назад примерно, как вы помните. Так вот, турецкое правительство, напомню, то есть вот на протяжении всего этого времени ни разу не согласилась ну, в принципе, со всеми доказательствами того, что был геноцид армян, то есть они не признают этого. А поскольку они не признают, то и в обществе не может быть никакого диалога, никакого обсуждения этого, то есть это просто закрытая тема, это табу. То есть, опять же, коллективного осознания или коллективной вины в Турции по поводу геноцида армян нет. То есть такая ситуация тоже может быть в России, не нужно об этом забывать. И, естественно, ни о каких компенсациях тогда жертвам, таких, которые делала сейчас хотя бы Германия. Причем Германия, очень важный момент, она делает не только и делала компенсации жертвам во время Второй мировой войны, но также и жертвам геноцида, допустим, в Намибии в начале 20 века тоже речь идет о компенсациях там. Соответственно, Турция, естественно, это не делает, и Россия, если не поменяется режим, если не произойдут эти важные изменения в обществе, тоже ни о какой компенсации не может быть и речи. Ну, естественно, в таком случае часть резервов, которые сейчас заморожены, российские резервы могут быть использованы для этой цели. Но опять же, это настолько, я говорю уже, забегая на несколько лет вперед. Естественно, сначала должна закончиться война, потом инфраструктуру будут восстанавливать, параллельно, естественно, буду помогать людям вернуться, но опять же, это, скорее всего, будет правительства западных стран и неправительственные организации, ну а потом уж, возможно, речь пойдет о каких-то компенсациях с российской стороны, или если у них не будет желания что-либо делать, вот эти вот резервные деньги законсервированные могут для этого использоваться. Еще я хотела с вами обсудить такую тему. Я уже поговорила с вами о Мариуполе, о Востоке. К сожалению, хочу добавить, пока не забыла. Естественно, вот эти вот российские войска, которые сейчас идут на восток Украины, понятно, что они будут совершать такого же рода преступления. Мы будем все время об этом слышать. Рано или поздно, естественно, все откроется. И несложно на самом деле установить, кто является командиром такой-то роты или дивизиона, дивизии, пардон, кто отдавал, если не приказы, то этому потакал. То есть это все достаточно легко установить. В 21 веке, во-первых, это не скроешь особо. Во-вторых, естественно, вы, наверное, уже слышали, что группа хакеров Anonymous предоставила украинскому руководству базу данных на 120 тысяч российских военных. В этой базе данных не только, конечно, имена, но есть и сотовые телефоны. Короче говоря, это все можно установить. Другой момент, конечно, это их ответственность. И легко сказать, ну, они будут судимы, и
будут, так сказать, отвечать за то, что они сделали. На самом деле далеко не факт. Опять же, без смены режима в России их никогда не выдадут, их никогда не будут судить. И на самом деле в мировой практике таких примеров гораздо больше, нежели чем положительных примеров. Под положительными я имею в виду примеры, когда какого-то человека, который содеял ужасные вещи, на самом деле судили в Гааге или в каком-то другом суде. Так вот, на самом деле, если сравнивать, сколько людей судят за преступления такого рода, преступления против человечности, и тех, которые не судят, которые умудряются скрываться большую часть жизни или всю жизнь, так вот, ну, в разы больше второй категории. То есть мало кто на самом деле привлечен к ответственности, и обольщаться на этот счет не нужно здесь. Конечно, с моральной точки зрения это позволяет как-то, ну, не то, что объяснить эти ужасы, которые российские войска сделали, но, по крайней мере, сказать себе, окей, ну, их, по крайней мере, в будущем накажут. Но нужно готовиться к тому, что это может и не произойти. Так же, как я уже сказала, отсутствие коллективной вины в России, отсутствие покаяния – это тоже вполне вероятный сценарий. После моего предыдущего видео я получила пару комментариев, на которые мне бы хотелось ответить. Во-первых, меня покритиковали за то, что я не предоставляю официальные данные российские по потерям войск Российской Федерации в Украине. Почему я их никогда не предоставляла? Потому что, во-первых, они очень редко обновляются, раз в 2-3 недели появляются эти данные, и они уже, по сути, как только появляются, они уже устаревшие, на мой взгляд. Я уже не говорю о том, что, конечно, они настолько разнятся со всеми другими доступными данными из разных источников открытых, что ну, сложно к ним относиться серьезно. Допустим, если вы помните, в первые дни войны я имею в виду, российское руководство вообще утверждало, что никаких потерь нет, хотя все было уже на видео, задокументированы потери с российской стороны, они это не признавали. Наконец-то где-то через неделю опубликовали данные 498, это было 2 марта, то есть примерно с неделю, ну, то есть прошло 6 или 7 дней с начала войны, так вот, они опубликовали данные, 498 человек погибших. На самом деле, конечно, эти данные, опять же, были очень сильно занижены в несколько раз. Напомню, первая неделя была самая кровавая. Больше всего Россия потеряла в ту неделю бойцов, нежели чем в любую другую последующую неделю. И вот последние данные, которые они опубликовали, были 25 марта. И тогда было объявлено, что 1351 человек погиб. Опять же, цифра не маленькая, но она во много раз меньше реальной цифры. И не очень понятно, откуда, конечно, такая цифра берется. Это мне напомнило ситуацию с ковидом, если честно. Напомню, что во время первой, второй волны ковида в России, ну, уже столько, мне кажется, анекдотов было по поводу того, что как вот эти данные представляются в плане заболевших, умерших, то есть такая средняя температура по больнице, ничего не меняется, какое-то мизерное количество людей только регистрируется или данные на них предоставляются, то есть я имею в виду просто вот статистика. Вот, а все остальные почему-то регистрируются как умершие там или заболевшие чем-то другим. Ну, то есть это настолько было распространено, что просто диву, да, мне кажется, люди давались, как вообще можно такие цифры нарисовать. Но вот тут, мне кажется, примерно та же самая ситуация и российской статистике, как и российскому руководству вообще верить, естественно, нельзя. И относиться нужно к этим всем цифрам, которые они предоставляют о количестве потерь на Украине, со скептисом, как еще по-другому-то относиться. Поэтому я, собственно, эти цифры никогда и не озвучила, потому что они не важны. Второй момент по поводу вооружения. Как я говорила в предыдущем видео, это было еще 2 недели назад, напомню, порядка 40% всего российского вооружения на Украине уже было, грубо говоря, потеряно, если вы хотите, если я могу так сказать.
Вот. И, конечно, российская армия может использовать дополнительное вооружение, которого хватает на складах. Но тут есть пара моментов. Во-первых, конечно же, какое это вооружение? Мы увидели, что и в Украине вот эти несколько недель войны вооружение разное. Есть и 70-х годов, и, короче говоря, я даже не буду вдаваться в детали, могу только сказать, что вот, мне кажется, россиянам, если они видят реальную картину вещей, должно быть стыдно за российскую армию просто потому, что, ну, они показали свою полную несостоятельность. Я уже не говорю о том, что этих бойцов одевают там то в летнюю одежду, то еды им не хватает. Но конкретно даже по вооружению, многомиллиардные вот эти вот затраты на вооружение, где они? Такое ощущение, что большая часть денег была разворована, а другая потерялась. Ну, я не знаю. Короче говоря, вот это вооружение 70-х годов, комплектующие какие-то старые, все такое древнее, и вот с этим они сражаются в 21 веке. Понятно, что вот эти вот доставки вооружения американского и особенно Великобритании показали, насколько российская армия отстала в технологическом и военном плане от современного мира, от того, что от этих современных технологий военных. И я не знаю, как они могут, учитывая все, что уже произошло, как эта ситуация может измениться. Так вот, возвращаясь к тому, что у них есть на складах. Да, есть вот это старье, которое можно бросить на Украину, но опять же, тут, мне приходит в голову недавняя ситуация. Это, по сути, это как анекдот, но на самом деле это реально было. Несложно найти в интернете. Так вот, порядка 12,5 тысяч танков должны были бросить на Украину, их нашли, значит, на складах там где-то, и оказалось, что у них просто какие-то детали разворованные, то есть они вообще не могут быть использованы в бою. То есть вот настолько как это идиотская ситуация, и таких, я уверена, очень много по стране, просто это не выходит наружу, потому что, ну, понятно, стыдно о таком говорить. Так вот, 40% потеряно, да, старье могут пригнать какое-то, и то далеко не все, потому что каких-то деталей может не хватать. Я смеюсь, потому что мне просто это, ну, это очень, очень забавно и в то же время интересная ситуация. Но она, конечно, на руку украинцам, потому что у россиян заканчиваются, как я уже говорила до этого, специалисты, эксперты в каких-то областях, я имею в виду военных разных областях, квалифицированные летчики, вот, и при этом вот это барахло техническое тоже, ну, мягко говоря, хромает. Вот, собственно, вот эти два момента я тоже с вами обсудила. Наконец, мне хотелось бы напоследок поговорить с вами о поколении Z. Уже сейчас распространенный термин, это мне тоже пришло в голову еще месяц назад, когда появились вот эти, на мой взгляд, довольно шокирующие фотографии школьников. Вот вы сейчас их видите на экране. Это одни из первых фотографий. На самом деле их в социальных сетях, вообще в интернете очень много. И не только уже сейчас школьники, есть и студенты, есть и просто какие-то люди, представители какой-то организации. То есть они устраивают такие вот флешмобы, вот, по всей России, неважно где. И, конечно, это очень внушает. Особенно шокирует вот эта фотография со школьниками, где их телами выложена буква Z. По-моему, было у нас, ну, грубо говоря, где баскетбол играют и так далее в школе, вот, и, честно говоря, у меня волосы чуть дыбом не стали конкретно от этого снимка. Ну, что хотела сказать. Помимо того, что, естественно, вот это вот делается, родителям не говорится о том, что будет происходить в школе, допустим, в такой-то, такой-то день. Эта инициатива обычно исходит далеко не сверху, никакая там, я уверена, администрация города не звонит и не говорит, ну-ка быстро выстроите там детей. Нет, это все делается по инициативе директора школы какого-нибудь или там учителя. И
Родителям, как я уже сказала, об этом ничего не говорится, при этом утверждается, что да, они же все по желанию это делали, все же только по вот, мы же никого не принуждаем. И это помимо того, что сейчас по всей стране уже, по-моему, разосланы довольно, ну, несколько недель назад уже есть методички, в которых, собственно, указывается, что учителя должны говорить по поводу того, что происходит в Украине, вообще об исторической цели этой миссии и вообще, короче говоря, это настолько такой вообще, ну, как это сказать-то помягче, бред сивой кобылы, который сейчас вдавливается насильно, по сути, в головы учеников, естественно, на них каким-то образом влияя, без ведома родителей, с ведомым родителей, неважно уже на данный момент. И вот таким образом, конечно, они воспитывают какое-то следующее поколение Z, которые вообще такого рода вещи мне напоминают то, что происходит в Северной Корее уже много лет, и это не может не печалить. Помимо, помимо вот этих флешмобов уже снимаются вовсю какие-то видео с маленькими детьми довольно-таки. Я видела одно недавно тоже, ну, поразительно просто. Это что-то типа там «Давай, дядя Вова, мы с тобой». Если интересно, поищите в интернете, очень-очень просвещает, так сказать. Вот. И это вот продолжается по всей России. И я думаю, на самом деле, ближе к 9 мая ситуация еще ухудшится, потому что народ хочет выслужиться, народ хочет показать единение, так сказать, и то, как мы поддерживаем, типа, российские войска на Украине. 9 мая, напомню, это День Победы в России, вокруг которого уже много лет какой-то несусветный ажиотаж. Конкретно Путин его обожает, да вообще все, что связано со Второй мировой войной. Путин, конечно, мне кажется, он сны все время видит о Второй мировой войне, потому что его озабоченность этой темой просто внушает какие-то, ну, внушает. Вот. И еще помимо этого он, естественно, любит очень парады, символические даты. К чему я это все веду? Что, возвращаясь к планам Путина по Восточной Украине, вполне возможно, он попытается закончить вот эту вот так называемую спецоперацию в Украине к 9 мая, просто потому что хочется ему показать, какой он молодец, что добился там он и российская армия. Естественно, это не то, что изначально он хотел, но будет представлено все в лучшем свете, даже хотя просто закрепить за собой восток Украины и вот этот коридор сухопутный на юге, ведущий на восток. Ну и, конечно, раздолбить как можно больше гражданской инфраструктуры на Украине. Это тоже его цель. Показать, что вот мы достигли того, что хотели. Они еще много лет не восстановятся. Конечно, поживем увидим, но у меня вот почему-то в последнее время именно такая мысль, что, возможно, это все закончится раньше, чем мы думали. На самом деле очень бы этого уже хотелось. Естественно, людей не вернешь. То, что произошло, это непростительно, и невозможно такое на самом деле простить. Россияне уже платят за это цену, они еще, может быть, до конца не понимают, думают, что да, обойдется, даже если война закончится, постепенно все придет в норму, но вот не придет, не будет лучше уже, никто не собирается отменять санкции. И на самом деле тяжелая ситуация экономическая в России только будет усугубляться. Украину, конечно, восстановят, но, как я уже сказала, людей не вернуть. И травма у миллионов людей с Украины останется на всю жизнь. И это, конечно, отвратительно и ужасно. К сожалению, на этой грустной ноте мне нужно закончить. Мы увидимся с вами на следующей неделе. Спасибо, что вы меня смотрели. Не забывайте ставить лайк, это очень важно, потому что это продвигает мои видео в ленте. Также подписывайтесь на мой канал, если вы это еще не сделали. Спасибо огромное. До новых встреч.